зовут Зеленов Владимир Владимирович, а со мной сегодня мой коллега Ерохин Сергей Геннадьевич. Здравствуйте. И тема нашего сегодняшнего разговора – это экономика. Насколько она сложна для понимания, насколько она важна для жизни страны, человека, как отдельной единицы. Вот, Сергей Геннадьевич, как вы считаете, экономика – это сложная вещь? Ну, нет. На этом все, можно заканчивать. Приходите. Приходите к нам на факультет. Ну, это получается такой момент, да, экономика у нас переводится как народное хозяйство, правильно? Аристотель вкладывал в это другой немножко смысл. Это наука о ведении домашнего хозяйства, да? Ну, в те времена в Древней Греции было, значит, вот такая латифундия, да, можно сказать, такое вот домашнее хозяйство, где выращивалась знаменитая средиземноморская триада, да, значит, виноград, оливки, ячмень. То есть пиво, вино и оливковое масло, да? Товары для торговли. Но, к сожалению, некоторые направления экономических учений сводят всю экономику исключительно к торговле. Есть торговля, есть экономика. Нет торговли, нет экономики. Да? Вот, кстати, производственную часть они не рассматривают. Да, вот такой момент, да, тоже. Ну, во многих, да, как бы пониманиях, вот если мы говорим про экономику, да, вот, также мы вспоминаем, что это какие-то движения, связанные с денежными средствами, что это как накапливается, как мы что-то продаем, как мы что-то покупаем, как мы это что-то используем, опять для того, чтобы что-то произвести, что-то продать, чтобы потом с этого заработать, что-то купить. Но ведь экономика, она этим не ограничивается, она куда более многогранна, именно в широком смысле. Вы знаете, вот в каждой науке есть своя элементарная частица. Вот в физике это атом, ну или нейтрон, там, кварк, смотря на какую глубину мы проваливаемся. В химии это молекула, в биологии это клетка, в филологии это слово, а в экономике это товар. И вокруг товара все крутится. Именно товар, не продукт. Товар. Товар – это то самое благо, которое может быть предназначено и этически возможно для обмена. А в чем тогда разница между продуктом и товаром? Если продукт мы можем произвести сами и сами его потребить. Мы производим то, что не лежит у нас под руками. Воздух мы не производим. Ну, это понятно. Воздух не Но является это товаром. не товар, слава богу, пока. Воздух может стать товаром. Когда вы погружаетесь, например, под воду, там воздух есть, но его хватает только рыбам. И поэтому мы берем воздух с собой в баллонах. Здесь уже воздух превращается в товар, он имеет товарную форму. Мы можем закачать его сами, можем купить этот воздух где-то, да, или в Японии. Какое-то время назад, сейчас японцы очень трепетно относятся к своей экологии. Крупные города, миллионники, час пик, вдоль оживленных автомобильных трасс дышать практически нечем. Вот Продавали газовые баллоны? Нет, хуже. Там стояли автоматы с свежим воздухом, обогащенным кислородом. Да, и человек, у которого астматические проявления, он подходил, бросал туда чисто символически, 70-80-е годы, чисто символически бросал несколько йен, дышал через маску этим свежим воздухом. Ну, ему хватало добежать до следующего баллона. Хорошая модель, хочу заметить. Или домой, да. И в этом случае, да, воздух превращается в товар. То есть там, где у нас доступ к благам или само количество благ, оно ограничено, и либо нужно в очередь вставать, очередь тоже экономическое явление, либо нужно производить, либо как-то распределять, договариваться о чем-то. Вот. Но получается, если мы говорим про производство, именно когда мы производим некий продукт, мы же можем производить тот продукт, который для нас может стать товаром, альтернативой, стать аналогом. Да. Ну а как тогда быть? Вот почему именно единица тогда товар, а не продукт? Для обмена предназначено. То есть мы производим то, чего нам не хватает.
Ну, Нам правильно. не хватает, кому-то еще не хватает, и мы можем сосредоточиться на том, что, в общем, лучше всего у нас получается. То есть то, что мы можем произвести. И начинается товарное производство. То есть я могу произвести, Не только для себя, но и для кого-то еще. ну, к примеру, я буду выращивать рожь, вы будете выращивать пшеницу. Да. А вместе будем мы кушать мультизерновую кашу. Нет, я излишки эти, в общем, каким-то образом куда-то передаю. Дальше начинается уже экономическая система, которая действует в нашем обществе. То есть я могу вывести на рынок и продать за денежки. Я могу поменять на другой товар. Я могу отдать это обществу, взамен приобретя уважение, статус, положение. Все зависит от того, что является ценностью в нашем обществе. Ну, то есть, вот определенный какой-то статус или все-таки какие-то ценности, которые потом я в дальнейшем, деньги в конце концов, да, то есть это ведет к появлению денег. Да? То есть деньги это как такой некий универсальный обменный момент, который позволяет нам покупать за свой эквивалент мой продукт, превращая его тем самым в В товар. определенных обществах, да, но есть общества, построенные по распределительному принципу. То есть это рабовладельческое общество, там, феодальное общество, да, кто выше находится вот, в пищевой цепочке. Это, То есть да, там тогда уже фигурирует натуральный обмен. там фигурирует статус. Сергей Геннадьевич, вот такая штука. Если мы возьмем экономику, которая была в средние века, да, когда там был феодализм, да, вот это вот разделение между сеньором и вассалом, постепенно это как бы сходило на нет, это все как-то больше развивалось, но настоящим скачком экономики в том числе стала промышленная революция, которая навсегда изменила мир, вот просто до неузнаваемости. Появился конвейерное производство, появилось нормирование труда полноценное, появились профсоюзы, да, которые как бы следили за тем, чтобы работники и сотрудники никак не обижались. Появились новые средства труда, появилась какая-то новая потребность у населения. А вот именно с точки зрения вот самой экономики, самой торговли, я понимаю, что экономика это не только торговля, но вот если так вот взять, насколько это был серьезный скачок для народного хозяйства? Глубокая переработка природного сырья. То есть более серьезная обработка и более серьезная добыча. Вот доиндустриальная эпоха – это поверхностная обработка того природного сырья, который человек берет где-то, да, то есть есть какой-то природный ресурс, мы его там, болотную руду, там, оленя в лесу, да, слегка его там обжарили, да, или из болотной руды сделали низкого качества железное какое-то орудие, вот, поле там каким-то образом тоже по невысокому уровню технологий обработали, там оно какое-то время дает урожай и не более того. А затем, как ни странно, именно в ремесленном деле стала происходить революция и позволила сельскому хозяйству повысить производительность труда. И в результате уже не 90-95% населения живет в сельской местности и кормит всю страну. Достаточно половины, может быть даже трети населения, чтобы жило в сельской местности и, в общем-то, кормило страну. А все остальное население в сельской местности больше не нужно, и оно идет в город. Так. И там за счет того, что у них очень низкие потребности в заработной плате, становится выгодным ремесленное, потом мануфактурное производство и так далее. Вот когда вот этот вот следующий шаг запаздывает, это может даже серьезно отразиться на демографии, потому что, в общем-то, людям уже негде жить в сельской местности, но еще нет возможности Переехать в город. Да, и зарабатывать там, да, и вот начинается бродяжничество, там вот обнищание населения, да. Но когда это население активно привлекается к индустриальной, значит, деятельности, да, вот, в этот момент очень важно, чтобы появился какой-то источник дохода, ну, скажем так, товары с высокой добавленной стоимостью. Например? Какие-то. Ну, вот мануфактурное производство позволяет снизить цену.
Товар с высокой добавленной стоимостью – это когда мы тратим немножко, а продаем за очень дорого. Да? Ну, то есть мы купили кусок дерева, легонько его обработали там за 5 рублей и продали его как произведение искусства уже за 100 рублей. Конечно. Вот. И вот такие сверхприбыли, они направляются на развитие производства, создают рабочие места. Это было и в средние века, это происходит и сейчас, в общем-то. И это приводит к тому, что экономика переходит на товары, которые могут быть созданы благодаря глубокой переработке товара. Да? Если в доиндустриальную эпоху очень ценны те территории, где много-много всяких ценных ресурсов, и люди. Поэтому войны в основном идут за захват таких территорий и за захват такого населения. То есть, ну, либо рабов там угоняют в рабство, да, либо крепостных переселяют с места на место. В общем-то, даже в истории России такие вещи были. Вот. А уже когда мы начинаем глубоко перерабатывать природное сырье, у нас другие два фактора становятся решающими. Это энергия. Очень много энергии требуется. Которая затрачивается на добычу и на переработку. Да. То есть нужно находиться рядом с энергоносителями. Первый энергоноситель – это уголь, естественно. Да? Дальше уже нефть. И у нас некоторые страны, как нам известно, строили полностью свою экономику на энергоносителях. Более того, индустрия ориентируется на тот или иной энергоноситель и таким образом, да, в общем-то, даже общественная жизнь. Вот, например, если мы посмотрим, как выглядит угольная цивилизация, да, во-первых, уголь используется для сталелитейной промышленности, то есть это сталь, если это вооруженные силы, то там, не знаю, танки, да, вот. Самолеты, корабли. Уголь превращается в энергию через паровой двигатель, то есть это паровозы, пароходы, но паровоз в каждый двор не заедет. И котельную, допустим, на угле в каждом дворе не поставишь. И это приводит к централизации. Почему? Петербург? Как исключение. Ну, там тоже своя историческая особенность. Так или иначе, один вокзал на весь город, и дальше там пролетками, пешком или как-то еще. Значит, котельная на целый микрорайон. Уголь ведет к централизации хозяйственной жизни. Вокруг некого чего-то. Да, к централизации общественной жизни, и вырастает централизованное государство. А вот нефть, она превращается в энергию с помощью двигателя внутреннего сгорания. А он компактный, легкий. Поэтому развивается авиация, автомобилестроение. Автомобиль может заехать куда угодно. Хочу заметить, что нефть, она еще может самотеком передвигаться. Совершенно верно. И нефть – это жидкая энергия, мы залили это в канистру, куда-то понесли, мы ни от кого не зависим. И, в общем-то, нефтяная цивилизация, она располагает к децентрализации. И можно рассматривать глобализацию как высшую форму децентрализации общественной жизни. Хорошо, а как же тогда ядерная энергия? А вот она наоборот, получается, совершенно верно. Смотрите, ядерная энергия, атомная электростанция, атомную батарейку в кармане держать не будешь. Опасно. А зеленая энергетика, с ветряком ходить нигде не будешь. Да? Чтобы сделать солнечную панель, солнечную батарею, это тоже какая-то централизованная вещь. То есть, газ, эта штука опасная, в канистру его не зальешь. Баллоны можно. Да, но баллоны, опять-таки, взрывоопасные, инфраструктуру определенную надо делать. Нефть гораздо удобнее, бензин гораздо удобнее. И получается, что любые следующие энергоносители после нефти, они ведут к централизации. И общество уже реагирует на это. То есть нефть, она является таким уникальным. Децентрализующим. И можно сказать, что по этой причине, да, то, что мы сейчас развиваем нашу энергию, из-за этого как бы у нас идет, ну, как бы небольшие вот эти вот витки развития экономики, о том, что мы вынуждены повторять некие циклы повторно. Да, то есть мы ушли от централизации к децентрализации, мы получили определенные эффекты, в том числе от глобализации, а дальше виток возвращает нас к централизации. И то есть получается, если следовать логике,
то когда человечество научилось накапливать электроэнергию в некие аккумуляторные батареи и появились первые электромобили, да, это был очередной виток, может быть, он был не столь обширен, не столь загогулист, но он был, опять же, к вопросу децентрализации. Кстати, интересный факт, Сергей Геннадьевич, сейчас одну секунду, пока вы не начали. Ведь известный факт, что двигатель внутреннего сгорания, он появился позже, чем электродвигатель. И что тот же самый Никола Тесла, он изобрел этот двигатель, и автомобиль имел очень высокий КПД. И как раз одной из причин того, что было выбрано не электродвигатель, а двигатель внутреннего сгорания, стало довольно высокий уровень развития нефтяной промышленности в тот период времени. Совершенно верно. А вот как тогда здесь получается? Ведь это же получается два энергоносителя одной фазы, ну, если так рассуждать. Почему? Вы знаете, когда начинаешь рассматривать те или иные, наверное, какие-то материалы, комментарии, которые сейчас в сети, в научной литературе, ну, в отношении, например, альтернативной энергетики, ветра, там, допустим, солнечной энергии, прилива, каких-то других экзотических вещей. Есть, допустим, адепты этого, что за этим будущее, что технологии развиваются, стоимость удешевляется, и, в общем, рано или поздно мы к этому придем. Есть категорические противники, которые говорят о том, что, ребят, для производства тех или, ну, в общем, какие-то эффекты отрицательные гораздо больше, чем положительные. Ну, например, в чем отрицательный эффект получается от альтернативной энергии? Если ветряки, то, в общем-то, там земля так трясется, что вибрация чувствуется ого-го. Ну хорошо, порубленные на фарш птицы. Вот. Опять-таки, посмотрите, в Техасе, когда произошло обледенение, вся зеленая энергетика встала. То есть природа иногда делает что-то... Недавно было. Да, делает такие выкрутасы, которые ставят расчеты ученых и экономистов под большое сомнение. Вот. Что касается солнечных батарей, то на их производство, в общем-то, довольно значительные ресурсы. Да. И они гораздо сильнее загрязняют среду, чем, в общем-то, теплоэлектростанции, которые выработали бы то же самое количество энергии. Значит, ядерная энергия? С ядерной энергией все очень интересно. На самом деле наша страна сейчас лидер в очень интересном аспекте в отношении ядерной энергии. Вот если сейчас небольшой экскурс там вот в химию и физику, да, то уран, там два изотопа у них, да, 238 и 235. Сергей Геннадьевич просто химик по первому образованию. Вот 235 уран, этот изотоп, он очень ценный для ядерного синтеза. И он и первые бомбы атомные были как раз вот на 235 уране, и всевозможные, значит, электростанции атомные, они тоже работают на урановом топливе, это именно 235 уран. Потом, впоследствии, когда он уже превращается в плутоний, там идет обычное разделение, уже химическое. На уран 238 и 235 отделить очень сложно. Здесь химия не работает. Здесь есть 4 способа, и все они очень непростые по разделению урана. Ну, нас больше оно интересует, насколько оно дорогостоящее. Дело не в том. Уран 235 очень мало в природе. Там очень маленькая доля. И 238 тоже радиоактивный. И есть масса других радиоактивных материалов, да, которые можно было бы использовать в атомных электростанциях, но все очень сложно. Для этого нужны так называемые технологии на быстрых нейтронах. Это сложная технологическая вещь, так или иначе она... Не такая простая, как экономика. Не такая простая, как экономика, совершенно верно. Но теория существует, экспериментальные реакторы существуют, долго они не живут. Но дело в том, что топить атомную электростанцию 235 ураном, это все равно, что жечь костер из спичек, когда рядом дрова.
Вот сейчас вся атомная энергетика всего мира работает на спичках. А у нас огромные залежи дров. И вот сейчас мы совершаем, Россия сейчас совершает прорыв, когда у нас уже вступил в промышленную эксплуатацию реактор на быстрых нейтронах, который позволяет использовать в качестве топлива практически любое радиоактивное вещество. И то, что является радиоактивным отходом для других стран, для нас это обычное атомное топливо. Вот, именно вот оно незаметно, это незаметный прорыв. Фактически он работает до тех пор, пока у нас вот Е равно МЦ квадрат, вот пока все М не перейдет в Е. Понимаете, да? Но тогда такой момент. Получается, если мы говорим про глобализацию, про централизацию общества, да, про централизацию экономики, в принципе, наверное, с точки зрения, опять же, тоже глобализации, да, мы как бы можем сказать, что в принципе централизовываться вокруг чего-то одного уже нет. И города, мегаполисы, когда один город превращается, точнее два города превращаются, сливаются в один, это уже не фантастика. Это уже есть, и в некоторых странах уже это имеется. Но тот же самый Париж, он довольно-таки длинный стал. Весь пригород практически ушел в город. Москва, хочу заметить. А уж японские миллионы. Да. Китайские. Совершенно верно. Получается, как бы, да, что в принципе мы сейчас движемся, вот экономика идет к такому витку, когда он может дать некий зигзаг в другую сторону, когда понятие централизации и децентрализации, оно просто отпадет. Сейчас на первый план начинают выходить не общие проблемы на всех, а конкретные проблемы, ну, может быть, такого макрорегиона. Как ни странно, в экономике начинают сейчас играть значительную роль не математические факторы, а, я бы сказал, цивилизационные. И, допустим, странам Южной Америки гораздо интереснее торговать друг с другом, чем со всем миром. И, ну, если проанализировать торговые потоки. Европе очень интересно взаимодействовать друг с другом. Вот если сейчас такой вот детской лопаткой выковырить Европу из песочницы и поместить в вакуум, да, куда-то вот отдельно от Земли, но многие европейцы этого даже не заметят. Даже так? Они живут, замкнувшись друг на друга в значительной степени. И вот такая регионализация, макрорегионализация, она сейчас происходит во всем мире. Когда это только началось, это называли глокализация. Глокализация. Глобализация плюс локализация. То есть мы перемешиваемся, но только внутри нашего котла. Транснациональные корпорации получали очень хороший импульс для развития за счет расширения, экспансии. Сейчас в их поле действия не попадает, пожалуй, только Северная Корея, Куба, Луна, Марс. То есть практически уже на обитаемой планете, да, вот почти выработан весь ресурс. За счет чего делать развитие? По всей видимости, здесь будут воздвигаться стены между макрорегионами, а транснациональные корпорации будут контролировать калитки между ними. Ну, это фигурально выражается, наверное, стены, не физические. Конечно. Наверное, какие-то экономические барьеры будут воздвигаться. Не только экономические, например, политика – это высшее выражение экономики. Я думаю, что эпоха санкций только началась. Сергей Иванович, а чем вот эти вот санкционные вещи, они вообще грозят экономике? Ну вот в частности, да, вот мы с 2014 года находимся под некими санкциями, и они как бы, ну, в принципе, только растут, только увеличиваются в своих количествах. Чем это грозит? Вот именно взгляд экономиста. Чем-то хорошо, чем-то плохо. Например? Все, что происходит, это можно рассматривать и как проблему, и как возможность. Проблема – это то, что затруднен, ну, прежде всего, санкции бьют по финансовому сектору. Достаточно сложно организовать финансирование, привлечь денежку к какому-то конкретному потоку. Вот мы, наверное, наблюдаем, что в сети, что на телевидении
эпопею с строительством Северного потока-2, например, да? Вот. Ну, а хорошо это то, что, ну, плохо еще тем, что еще в свое время неоклассическая школа доказала, что значит, международная торговля, она выгодна для стран, потому что мы имеем возможность использовать в своей жизни товары, которые дешевле, может быть, даже и выше качества, которые произведены в других странах. Просто по причине того, что там рабочая сила стоит дешевле, и ресурсы, которые используются. Не столько. Ну, как-то очень плохо растет кофе на территории России. Ну, вот я говорю, поэтому ресурсы, которые мы потратим здесь, в России, чтобы произвести кофе, будут значительно более высокие. Хотя норвежцы кофе выращивают у себя. Норвегия там отдельная тема, там у них идет очень серьезная. Но я вам не советую. Это кофе пробовать? Нет. В Португалии. Они пьют робусту, да? В том числе. А здесь, как бы, если мы говорим о том, что ресурс, который у нас производится здесь, там, где не должен производиться, он будет производиться дороже, стоить это будет дороже, чем в том месте, где этот ресурс произрастает, ну, как сорняк, тот же самый. Я бы не стал, конечно, про кофе говорить, что он где-то в Африке или в Колумбии растет как сорняк, но в то же время его производство там значительно дешевле, именно хотя бы из климатических условий. А вот если мы говорим про товары-аналоги, вот в 2014 году, когда у нас эти санкции стали вводиться, когда к нам перестали попадать продукты из еврозоны, когда у нас народ стал переживать, что как же так, наши любимые французские сыры, французские вина, да, там, чего мы еще должны были лишиться, Сергей Иванович? Ну, там достаточно много всего интересного. На самом деле, действия, которые предприняло наше правительство в ответ на финансовые санкции, они были вполне оправданы, да? Ну, к слову сказать, магазины продуктовые пустыми не были, и появились товары-аналоги. Это да. Дело в том, что есть 3 причины совершать инвестиции в другую страну. Так. Это дешевые ресурсы, это рынок, потребительский рынок, и это, ну, я бы назвал это эффективностью. То есть, когда мы инвестируем в другую страну для того, чтобы прикоснуться к тем высоким технологиям. Ну, представьте себе, что какая-то фирма, которая разрабатывает микропроцессоры, делает совместное предприятие там, с японцами, с тайваньцами и прочее. Да? То есть делает инвестиции там, в ту же Японию для того, чтобы совместно с японцами разрабатывать какие-то виды там, новые микросхем, там, допустим, электроники, чипы. Совершенно верно. То есть здесь речь идет не о том, чтобы продавать их в Японии, там своих хватает, да? Не для того, чтобы использовать дешевые ресурсы. В Японии нет дешевых ресурсов. А это именно прикосновение к высоким технологиям. Так вот, вопреки устойчивому общественному мнению, что Россия это страна ресурсов, в общем-то выясняется, что основная масса инвестиций в Россию идет за потребительским рынком. И нанеся удар именно по потокам товаров в Россию, мы нанесли удар по основной массе тех самых инвесторов, которые, в общем-то, прибыль получать любят, но, в общем-то, ведут себя несколько хамовато. То есть немножко так расставили позиции. Совершенно верно. Мы стреляли именно туда, куда надо. Ну, то есть получается, как бы вот, с учетом этих санкций, каждая санкция, которая вводится против определенного действия. Мы не говорим сейчас про санкции против конкретных лиц, да, мы говорим именно про, вот, которые влияние оказывают на экономику. Хотя зачастую бывает, что если на какое-то конкретное лицо окажется влияние, да, то экономика, какой-то сегмент ее, он тоже у нас может быть, немножко так подшатнется. Но это уже о роли личности в истории. Ну, это как вот, да, например, если помните, когда Стив Джобс умер, да, вот акции компании Apple упали в цене, и при этом компания Apple настолько серьезной является игроком личности в экономике США, что даже курс доллара тогда упал в мировом масштабе. Но вот если мы говорим про санкции, которые тут полностью как бы оказывают на экономику, на торговлю, на какие-то вот такие аспекты, насколько экономика такой страны, как Россия, да, как бы способна противостоять им, противопоставить что-то свое, чтобы вот этот удар
ну, скажем так, если не стал лучше, то хотя бы как бы нейтрализовать. Вот, ну, здесь, очевидно, речь должна идти про импортозамещение, и на самом деле значительное количество экономистов достаточно скептически смотрят на такую вещь, как импортозамещение. Я с ними согласен с той точки зрения, что импортозамещение – это что? Вы производите определенный товар. Так. Я по каким-то причинам, по санкциям, по, может быть, каким-то внутриполитическим причинам решаю сам производить ваш товар. Такой же, как у вас. Так. Такой же. То есть вы уже думаете над тем, что у вас появится новый товар, следующее поколение, а я продолжаю производить тот. Со временем он становится вчерашним или позавчерашним. Это как когда в 90-е годы у нас, я не помню, какая-то компания была, которая еще с советских времен занималась производством телевизоров, купила лицензию компании Philips на производство их телевизоров с инфракрасными пультами управления. И очень тогда пошла такая радость, что наконец-то у нас, ну, современное поколение не очень застало этот момент, когда, чтобы переключить канал, надо было бежать и переворачивать. Это да. Швабра как пульт. Да. Вот, а тут появляется, короче, по-моему, где-то было вот первая половина 90-х годов, когда появились эти наши стали постсоветские компании, да, стали производить вот эти вот телевизоры по этой технологии. И тогда я помню, как раз компания Philips продала патент очень дешево. А ведь потом, буквально спустя несколько лет, они выкатили на рынок свои первые плоские телевизоры. Тогда они еще плазменные, да, вот, они были, ну, не намного меньше, но они были как бы другого уровня, другого качества, они могли висеть на стене как картина. Это вот у меня мой один из старших товарищей, как раз где-то в 95 году очень гордился тем, что купил себе телевизор, у которого диагональ экрана была 2 метра. Ну, это с кинескопом, и телевизор этот реально как бы он был 2 на 2, такой куб. Он очень радовался, отдал за него очень много денег, а потом просто буквально доплатив немного еще, он мог бы через полгода взять бы себе уже плазму, которая бы занимала бы меньше места в его квартире. То есть это как раз тот самый момент, когда избавляется от каких-то патентов вчерашних, да, которые как бы, ну, попытка, как это в экономике называется, напомните, когда мы продаем товар по остаточной стоимости, чтобы хоть сколько-то за него денег получить. Ну вот это, если мы берем теорию снятия сливок, когда мы выпускаем свежий товар, вот, и, соответственно, залежало такой некий. Есть такая теория летящих журавлей. Так. Вот, когда вот производится какой-то товар, да, начинает производиться в определенной стране, и появляются какие-то новые технологии, открывается производство, происходит перемешивание, там, допустим, лидеров, осваиваются технологии не только в производстве, но и появляется квалифицированная рабочая сила, значит, какие-то фирмы вот в этой отрасли начинают набирать рост, смежные отрасли подтягиваются. В общем, все здорово. Через какое-то время потенциал роста выбран, и развитие дальше не производится. Рынок становится стабильным. Так. Ну, вот по матрице бостонской группы это такая дойная корова. И эта технология уже не особенно интересна для развития. На подходе следующая, которая даст развитие. А что делать с этими, с производственными мощностями? И она продается в соседнюю страну. Вот я как раз об этом говорю. А ее место занимает вторая технология. Но для той страны первая технология является прорывной. И вот все процессы, которые только что происходили здесь, они теперь происходят тут. До того момента, пока у них... Пока не вырастут. А параллельно здесь вырастает вторая технология. И третья на подходе. И третья на подходе. И тогда первая технология уходит в третью страну, вторая технология уходит во вторую страну. То есть из Японии в Корею, из Кореи в Тайвань, из Тайваня во Вьетнам, в Малайзию. Но про Азию хочу заметить, что вот этот момент перехода, он довольно-таки быстрый и динамичный сейчас. Зачастую бывает, что момент роста технологии занимает не больше квартала. Да, как бы. Теперь, кстати говоря, в Африку. Ну, это тоже, кстати, вот сейчас, если мы так будем смеяться, да, как бы, но вот лет через 5-7... Самая привлекательная территория для инвестиций. И, кстати, да, Африка, она уже довольно-таки привлекательна для инвестиций последние лет 20, да, то есть, потому что там довольно-таки серьезные ресурсы природные,
алмазы, на секундочку, которые мало ювелирного Некоторые дела. страны Африки уже выходят из ресурсной зоны. Они уже переходят в рыночную зону, в зону потребительского рынка. То есть, Там уже становится интереснее работать с потребительским рынком, нежели с дешевыми ресурсами. хочу заметить такую Африка вещь. растет. А в конце 90-х годов, в начале нулевых, как раз в моего период взросления, когда я стал задумываться о своем первом автомобиле, на российский рынок пришли как раз в конце 90-х, если помните, корейские автомобили. И кто-то хвалился, что это же иномарка, кто-то ругался, что это не Мерседес. И был момент, когда я, возмущаясь, говорил, что я не хотел бы себе иметь корейский автомобиль. Через 3 года я купил себе корейский автомобиль, который обожал просто всем сердцем. И у нас уже идет того, что уже китайский автомобиль – это нормальное явление на российских дорогах. Совершенно верно. И дальше у нас пойдет развитие. Поэтому в Африке вот тот же самый потенциал просто огромнейший. И на самом деле там развиваться есть где, есть чему. Однажды мы доживем до того дня, когда нормальным будет считаться российский автомобиль. Да. А вот для того, чтобы это сделать, мы приглашаем вас к нам. Приходите. У нас интересно. Регистрируйтесь в личном кабинете на сайте РГСУ. Мы ждем вас. Этот мир сам собой не крутится.